Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Тема прогноза сегодня у нас будет такая. Если у вас есть вопросы, которые вы хотите рассмотреть на личной консультации, контакты я оставлю в описании к этому видео. Также по ссылочке внизу переходите на второй мой канал «Ламия гадания на картах Таро». Чашечка рисует нам новые задачи у вас на пути. В ближайшее время вам нужно будет решить две задачи. Вот одна задача, вторая. И, скорее всего, это задача материального характера. После того, как вы решаете эти задачи, смотрите, с таким хорошим у вас разрывом идет. Да, то есть, может быть, вы будете отдыхать, накапливать ресурс для того, чтобы, или искать, да, какие-то возможности для того, чтобы решить вторую задачу. И смотрите, после этого решения у вас открывается новая дорога, новый путь. Все очень легко и просто, только вы будете долго собираться. Можно сделать побыстрее, чашечка говорит. Так, еще у вас дорога идет как за грань, это может быть за границу, это может быть путешествие или же командировка по работе, например, да, может быть, вы планируете переехать, переезд какой-то будет удачная. Но тоже у вас тут, смотрите, гора каких-то вопросов, может быть, с документами, может быть, финансовые какие-то тут вопросы еще дополнительно станут. На пороге у вас женщина с вопросом, женщина, которая стучится к вам уже долгое время, никак не может достучаться. Разговор или же вопрос, то есть что-то спросит у вас, или какой-то запрос делает вам. Так, еще интересно, интересна у вас сейчас позиция, вы карабкаетесь по потолку. Неудобно, неудобно вам сейчас. И в это неудобное состояние вы сами себя положили, поставили. Пытаетесь выкрутиться с какой-то неудобной позиции, состояния. Тут и момент жертвенности, то, что вы уступили кому-то нормальную дорогу, а сами пошли на потолок ползти. Или же это состояние, да, как будто бы вы тут вот в четырех стенах, и вам просто хочется куда-то выйти за эти грани. Да, вот тут у нас дорога за грань показана, за границу. Вам хочется выйти дальше, вы как, знаете, в такой закрытой себя комнате, коробочки чувствуете, что лазите уже по потолку от такого скучного состояния. Еще в паре прорисовалась вот один человек, это вы. И у вас сейчас очень активная голова. Смотрите, голова прям как НЛО, летающая тарелка у вас. Где-то вы можете летать в облаках или мысленно где-то летать. И вот у нас был другой человек, мужчина тут прорисовался, который тоже постоянно думает о вас. Видите, у него голова открыта. Открыта, и у вас мысли вот тут соединяются друг от друга, но вы на хорошем расстоянии друг от друга, да, как будто бы на другом конце земном. Или держите свои отношения на расстоянии, но думаете друг о друге. В ближайшее время судьба вас сведет, но в ближайшее время, да, то есть вы понимаете, какое это. Если вы на разных концах планеты, то это должно пройти достаточно много времени. Рыбка прорисовалась, золотая рыбка и женщина в таких черных одеждах, в черном платье. Рыбка — это финансы. Женщина, которая смотрит постоянно на рыбу, на финансы. То есть она заинтересована в финансах каких-то. Смотрите, еще и кошка возле нее черная. Или это, знаете, как черная кошка вообще несет каким-то интригам или же рискам. То есть женщина рискует большими деньгами, и есть риск потерять эти деньги. Но смотрите, это не вы, женщина, которую прорисовали. Это, как показано, близкая к вам женщина. Это может быть подруга или знакомая, не знаю, какой-то рисковый человек, худая.
такая длинная у нее шея. Вот с этой женщиной лучше не иметь никаких финансовых взаимоотношений, потому что у нее, знаете, как черная дыра прорисовалась, что у нее деньги куда-то исчезают. У нее большие обороты, но они как-то исчезают. Так, что же еще интересного? Вот, и еще у вас рост идет в ближайшее время. В белом платьишке вас прорисовали, да, если меня смотрит девушка, если меня смотрит мужчина, то, скорее всего, ну, это как ваша чистота и прилив энергии, да, то есть вы в каком-то светлом облачке прорисовались. И вот у вас 3 ступеньки, идет рост. Это может быть духовный рост, то, что у вас духовный рост впоследствии приобретенного опыта. То есть вы будете учиться на своих ошибках. И сейчас вам нужно пройти эти 3 какие-то ступеньки. Может быть, это действительно трехступенчатое образование какое-то, не знаю, или же какие-то курсы, да, вы проходите, и там 3 уровня. В общем, показано, что у вас дорога открыта. Но вы еще что-то очень тянете. Побыстрее нужно. Дотянуться. Не тянуть, а дотянуться нужно. Еще 2 голодных рта прорисовались, которые просят кушать. Но это могут быть люди, с которыми вы проживаете, которые у вас на иждивении, да, которым вы, например, помогаете. Или это могут быть ваши дети, это могут быть кто-то из ваших старших родителей, например, да, за кем вы присматриваете. Или же это люди, может быть, как показано, что они голодные к вашему вниманию. Может быть, тут не тема обеспечения ресурсного, а именно вашего внимания. То есть есть 2 человека, которым недостает вас, которым не хватает вас. Просят еще покушать, дай. Так, что у нас еще тут рисуют? Высунутый язык, смайлик, да, глазки и кипчонка. Мужчина такой ведет себя как мальчишка, может капризничать или, ну, как-то себя вести очень раскрепощенно даже по-детски, непослушно, вредничать, вредненький такой. Так, и замученное состояние, вот мужчина еще в такой тоже кепке, круглолицый, замученный очень сильно состояние, уставший, замученный, истощенный, такое вот, требует поддержки, отдыха. Сердечко еще, смотрите, какое беленькое в глазу этого мужчины. Скорее всего, что, знаете, как мужчина устал от любви, от чувств, от безответной любви, скорее всего, от чувств, ему хочется попить, напиться воды, да, потому что, может быть, вы ему перекрыли общение, энергию, и он чувствует, что вот просто истощается, умирает без вас. Хочет очень, очень ждет, очень надеется встречи с вами. Зайчик внутри очень переживает вас потерять. И 7, да, то есть надеется, 7 это душа его, то есть человек прилип, привязался к вам душой, сердцем и надеется на вас. От него в ближайшее время какое-то любовное послание, фляжка прорисовалась, какое-то любовное письмо или вообще сообщение. Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах.